Каминокомплект состоит из электроочага Sparta 25,5 LED и портала Carolina DN. Управлять электроочагом можно с помощью пульта дистанционного управления, либо с помощью кнопок, которые находятся непосредственно на нем. Функций у электроочага настолько много, что я лучше по бумажке. Итак, регулируемая громкость звука, термостат встроенный, который позволяет поддерживать температуру в помещении от 17 до 35 градусов, регулируемая яркость пламени, таймер, который вы можете установить до 5 часов непрерывной работы. Плюс ко всему мощность обогрева до 2000 Вт. Что касается портала, выполнен он в темно-ореховом цвете, габариты 93,5 см, 115 и глубина основания 37 см, глубина верхней части 32 см. Внешний вид портала достаточно брутальный, но декоративных элементов не так много, а посему впишется он практически в любой интерьер. К этому порталу подходят различные варианты электрических очагов.